Srimad Bhagavat Mahapurana, very, very auspicious and very kindful. Srimad Bhagavat Mahapurana. Вся слава Гранда Рай Шримад Бхагаватам, который является царем среди всех священных писаний и безупречным праманом. In Upodghat Prasang, this is Upodghat Prasang, that means it is the introductory portion. Upodghat. Upodghat. Yes. Upodghat Prasang. Upodghat. Мы сейчас продолжаем. That means introductory. Where, how Srimad Bhagavat incarnated, appeared, manifested, and how, what is the biography of the orator as well as the listener. So this is described in this portion, so it is called Upodghat, that means introductory. Мы продолжаем слушать вступление Шримад Бхагаватам, повествование Шрути Госвами, которое рассказывает о том, как Шримад Бхагаватам явился в этот мир, и рассказывает биографию повествующего Шри Шукадева Госвами, и также биографию слушающего Парикшит Махараджа. Pandav went to Himalaya in Mahaprayan. Mahaprayan is a way of Dharmashastra, where the person goes toward the north side without having the goal that I have to go up to this side, up to this point. He will remain going on the one side, and wherever he will fall down, he will fall down. После ухода Шри Кришны, Пандавы, возглавляемые Юдиштхиром Махараджем, отправились в Гималаи, совершая то, что таким называется последним путем, то есть человек движется по направлению к северу, без определенной зафиксированной цели локации, просто идет до тех пор, пока не падает мертв, замертво. То есть все Пандавы и Драупади, они отправились в Гималаи. And in this day, going on the north side, riding on the Himalaya, they all fall down, and only Yudhishthira went to Swarg, and then he also get the entrance in Shri Vaikuntha Dham or Shri Dwarka Dham. То есть один за другим они покидали этот мир, они падали без сил, замертво, и лишь Юдхиштхир Махарадж шел последним, сначала отправился в Сваргу, потом ушел Shri Parikshit married with Iravati, and there in Iravati four sons was born. Parikshit Maharaj женился на Иравати, она родила ему 4 сыновей. One day Shri Parikshit was informed that Kaliyuga has come in his territory. Однажды Парикшит Махарадж был уведомлен о том, что наступает Кали-юга. He saw the tendency of his people are changing. Он заметил, что тенденции поведения в его подданных тенденции изменяются, поведение становится более пагубным. So to punish Kali-yuga, Parikshit started his journey. То есть он понял, что наступает Кали-юга. And there he established the various places, and he pointed out the various places of the pastimes of Shri Krishna. И затем он пометил все разные места, связанные с силами Шри Кришны, обозначил эти места. There he installed so many monuments and so many memorials for the for those pastimes. И в этих местах он установил монументы разные и обозначил, где эти явы происходили, всякие памятники поставил. And in on the bank of Prachi Saraswati, where Saraswati is flowing toward the east, there he saw that there was one cow and one bull. В том месте, где Сарасвати река изгибается и течет по направлению на восток, он, Парикшит Махарадж, увидел корову и быка. And one Shudra, taking the
form of a king was punishing and was teasing those cow and bull. И он увидел, что один шудра, переодевшийся в одежды царя, издевался над этой коровой, этим быком. He was hitting them with his feet and teasing them. Он издевался над ними, дразнил их и всячески третировал их, бил их ногами. Dharma had only 1/4 of his feet and cow was very lean and thin. Корова уже была в очень плачевном состоянии, бык уже едва держался на последней ноге. Три ноги уже были сломаны у него. Dharma was asking to the, that bull was asking, bull was dharma and the cow was dharma. И это бык, это был дарма, а корова это была Бхуми Деви, земля. Dharma was asking to the cow that to whom you are remembering. So you are seems to be very much perturbed as well as very much vanished. So to whom you are thinking? И бык спросил корову: ты почему так взволнована? А ты о ком сейчас думаешь? And the cow was answering that I am thinking of Shri Krishna and the various qualities of Shri Krishna. And in this way, she described the so great number of a list of good qualities of Shri Krishna, those were found in Shri Krishna like a ocean. И мать-земля в облике этой коровы ответила быку Дарме, что я вспоминаю Кришну и его удивительные качества. Она стала перечислять эти сладчайшие качества Кришны. And she asked that, oh bull, you are also having 4 feet, but the three part of your feet are destroyed and only a little part of 4 feet. The leg. Yes. Yeah. Leg. And that is right. И корова сказала быку, ты посмотри, что с тобой происходит. Три твоих ноги уже сломаны, ты едва держишься на последней ноге. Same time, Parikshit reached there and Parikshit asked to the bull that who has suffered you? И как раз в этот момент царь Парикшит подскакал к этому месту, он спросил быка, кто причинил эту боль тебе, кто так поступил с тобой? You seem to be a deity, not a bull. So, who has suffered you in this way? Кто? Мне кажется, что ты не обычный бык, а что ты божество, и кто посмел так издеваться над тобой? And Dharma was thinking that here is no need of giving witness because Parikshit is himself seeing that Kali Yuga is suffering us. И Дарма бык подумал, ну что же я буду объяснять ситуацию, когда Парикшит Махарадж видит, что это Кали Махарадж бьет меня, то есть он присутствует при происходящем. So why should we give the witness against Kalyug? While Parikshit is himself seeing that our trouble is due to the Kalyug. Не буду же я объяснять очевидное, потому что явно он задает этот вопрос, но он видит, кто бьет меня. So Kalyug says. Shri Dharma said to him that you yourself think that who is the cause of teasing any other person. И Дарма бык ответил Парикшит Махараджу, ты сам разберись, кто является причиной происходящего. And Parikshit immediately understood that the Kaliyuga is the culprit. И Парикшит Махарадж тут же осознал, что Кали Махарадж, олицетворение Кали-Юги, виной тому, что происходит сейчас. So as soon as
he tried to hit Kaliyuga. Kaliyuga caught the feet of Parikshit. Как только Парикшит Махарадж занес свой меч, чтобы отрубить голову Кали Махараджу, Кали Махарадж пал ниц на колени перед ним и взмолился о помощи и покровительстве. And he said that please give me some place, I am also your pupil. И он сказал, я твой подданный, пожалуйста, покровительствуй мне тоже, выдели мне место, где я могу жить. Then Parikshit gave him four places. И Парикшит Махарадж дозволил Кали Махараджу жить в четырех местах. That you live in these four places. Those are Dyutam Pangam Sriyasuna Yatra Dharmas Chaturveda. Where there is Dyutam, gambling. Там, то есть казино, в местах, где играет в азартные игры, может жить Кали Махарадж. There is use of alcohol, Pangam. Там, где продаются и употребляются алкогольные напитки. Striha, where the meeting of stri, meeting with stries that was not allowed. В тех местах, где проходят незаконные интимные отношения между мужчинами и женщинами, недозволенные отношения. And suna means slaughtering or jivhinsa, the slaughtering of the pashu. Там, где находятся мясобойни и любые заведения, где убивают животных. Kaliyug said, these are very good place for me, very appropriate. But I have the good, you have given me a good building, but not giving the entrance key. И Кали Махарадж поблагодарил Парикшита, сказал, это замечательные резиденции для меня, я рад, что ты выделил эти места мне для обитания, но ты мне дал эти резиденции, но не дал мне ключи к ним. So how I will enter into this good flat or good house? Как я попаду без ключей к себе в дома свои? Then Parikshit Maharaj gave him the key, and that is Suvarna gold. И тогда Парикшит Махарадж дал ему ключ. Этот ключ — это золото. Деньги — золото. Because these four things can be achieved only by the money. То, что это все вот эти вещи негодные можно приобрести лишь за деньги или благодаря деньгам. Dyutam Pangam Sriyasuna, all these things will be achieved by money. Все вовлечение в эти нежелательные виды деятельности требует финансовых средств. The gold or money have five dosha, five undesirable things. Defects. У золота, денег есть пять недостатков, пять изъянов. One defect is anartham. If the money will come, the person will speak lie. Когда приходят, появляются деньги, человек начинает лгать. Then madam, he will be very much proud and full of mad. Человек начинает хмелеть от гордости, он от чувства власти. Right. And tamam, he will have so many desires. Будет испытывать различные мирские желания. У него появится очень много амбиций и желаний, которые он захочет исполнить. And raj, that means he will be involved in the material activities. Raj. Raj. Material activities. И вовлечется в мирскую деятельность тут же. And the fifth thing is bairam. That means he will have the enmity with anyone. И он будет... Where there is money, there is enmity. То есть деньги портят человека. Человек начинает враждовать, конкурировать с другими. So by anders, or by telling a lie, the truth will be destroyed. То есть ложь разрушает правду. By правдивость. Panam, that means by using of alcohol, then the mud will come and will be intoxicated. То есть алкоголь
сводит человека с ума. То есть он лишает человека разума. With the meeting with the woman, he will be full of calm, passion. Недозволенные половые связи с женщинами создают еще больше вожделения в человеке. То есть они проявляют еще больше страсти. And by slaughtering and hunting, suna, jivhinsa, hunting or slaughtering, he will get raj. His attitude will be full of attraction. Участие в охоте или соучастие в убийстве животных вовлекает человека в активную мирскую деятельность. Появляются еще больше раджагуны. So in this way, the dharma will be destroyed, dharma will be sick, and adharma will increase. И от этого слабеет дхарма человека, умирает праведность и укрепляется неправедность, греховность. So Shri Parikshit Maharaj gave these boons to benedictions to Kaliyuga. И Парикшит Махарадж позволил Кали Махараджу жить в таких местах, где проходит такая недозволенная деятельность, греховная. Парикшит did not kill Kali, Kaliyuga, because he knows that in Kaliyuga has two qualities, very special qualities. Он не стал убивать Кали Махараджа, потому что он знал о том, что у Кали-юги есть два особенных качества. The first quality is this, that the pupil of persons and pupil of Kaliyuga have very much great faith in Харинам. Что люди, живущие в Кали-югу, будут иметь сильную веру в Харинаму. Since the faith was not found everywhere in any other yuga. Что такой сильной веры в Харинаму не было в предыдущих югах. And second quality of Kaliyuga is this, that by only doing sankalp or just doing desire, a person will get the result of his pious activities. He has not performed pious activities. He is having only vichara or a desire of doing any pious activity. He will get the result of that only by thinking it. Второе уникальное качество и преимущество Кали-юги, что просто сделав доброе дело в уме, человек получает благо, как будто бы он сделал это в реальности. То есть просто пожелав сделать хорошее или пожелав мысленно кому-то добра, человек получает хорошую карму за это. While unless the wicked activities and unpious activities, sinful activities are not performed, he will not be punished. That is a benefit for Kaliyuga. So bad thoughts are not punished. И то есть, а если он думает плохое, он за это не наказывается. То есть наказываются только на поступки плохие, но мысли дурные прощаются нам в Кали-югу. So Parikshit was just like a bee who takes the nectar, who takes the honey and leaves the other things. То есть Парикшит Махарадж был как Сараграхи, он взял эссенцию, вот это огромное достоинство Кали-юги оценил, и поэтому он не стал препятствовать там развитию Кали-юги на земле. Как пчела берет нектар. That is why, O Sankadik, you are now prepared and you are performing your yajna. Otherwise, Kali-yuga will not let you do any this yajna. Who is performing yajna? So, who is performing yajna? Shankadik Rishi. Шрила Госвами говорит Шанака Риши, поэтому у тебя есть возможность сейчас совершать яги. Shri Shankadik then asked, Kittulyam lave napi naswargam napunar bhavam bhagavat sang sangasyo martyanam kimutashishaha. I am not comparing the swarg as well as the salvation merging into Brahma with a moment
of satsang. Satsang is so great that it cannot be compared neither with swarg, neither with moksha. И Шанат Ариши тогда сказал, что я ценю даже одно мгновение общения со Святой Личностью больше, чем возможность жить на райских планетах и больше, чем возможность получить мокшу, освобождение. Саду-санга – это самое ценное. It shows that the epitome and the most and the best result of karma kand is to get swarga. And best result of Gyantan is to get salvation in Brahma. But bhakti is, satsang is the first step of Bhagavad Bhakti. And if a person is comparing first step to the epitome, it cannot be compared. То есть это великое прославление, потому что оказаться на сварге, на райских планетах, это цель практики пути кармаканды, а мокша это цель пути гьяны. А саду-санга это всего лишь второй этап в духовном развитии на пути бхакти, то есть если что-то, что является начальным этапом пути бхакти, превозносится выше целей других путей, то насколько велика сама цель бхакти. So in this way, satsang is so great thing that it cannot be, though it is the very primary thing for bhakti. Because without satsang, bhakti cannot be achieved. So it is the basic thing. Even then, the supreme thing of jnana marga and karma marga cannot be compared to the basic thing. То есть сатсанг, саду-санга, общение со святыми личностями является одной из начальных ступеней практики бхакти, но уже даже эта начальная ступень в 100 крат превосходит цели других путей, как карма-канда и гьяна. So please tell the rest biography of Parikshit Maharaj. И Шанат Ариши напомнил Сути Госвами. Поведай нам, пожалуйста, биографию царя Парикшита. Because гьяне на вайя шаптите ино бхеже хагиндар Dhaji Patpulam, the knowledge which Parikshit got from Sri Shukdev, he reached and he got the lotus feet of Sri Krishna. Расскажи нам побольше о царе Парикшите, потому что благодаря тем знаниям, которые он услышал из лотосных уст Шри Шукадева Госвами, он достиг лотосной стопы Шри Кришны. One name of Shri Krishna is Garuda Dhvaj. That means in his flag, the symbol or mark of Garuda is there. So Shri Krishna is called Khagendra Dhvaj, Khagendra Dhvaj. That means Garuda Dhvaj. And Shri Parikshit got the foot of Shri Garuda, Shri Krishna. В этом стихе Кришна называется именем Garuda Dhvaj. Потому что на флаге, на колеснице Кришны изображен Гаруда. И он говорит, что Парикшит Махарадж достиг лотосных стоп этого Гаруда Дваджа Шри Кришны. So, Shri Suchi is saying, just listen it. I am going to describe the biography of Parikshit Maharaj. Сута Госвами сказал, внимательно слушайте меня, сейчас я поведаю вам историю жизни Парикшит Махараджа. Шри Кришна was thinking that Parikshit has so many great qualities in him. Every good quality is in Parikshit. Кришна всегда восхищался царем Парикшитом. Он думал, он обитель удивительных качеств. Все чудесные качества присутствуют в нем. He is a Siddha Purush. He has seen Shri Krishna in the boon of Shri Mata. Он достиг совершенства еще до рождения в этом мире, потому что, находясь еще в лоне мамы Уттары, он уже увидел Шри Кришну. Он Сиддха Пуруша был изначально. But one lackness is there. One defect is there in Parikshit, because Parikshit does not have, and that is that Parikshit is not having Vairagya. У него была renouncement.
У него был целый, у него был океан удивительных качеств, но одна слабость была у него, потому что у него не было отреченности, не было вайраги в нем. A Parikshit will get that his life is very few. Offer very few days, then he immediately get the bairag, and as soon as he will get bairag, he will leave and he will come to me. Otherwise, there will be, it will take much more time. So Shri Krishna want to create vairag in Shri Parikshit. Shri Krishna просто очень хотел ускорить духовное совершенство Парикшит Махараджа, чтобы тот пришел к нему поскорее, поэтому он создал такие обстоятельства, чтобы поставить Парикшит Махараджа перед фактом, что ему остается очень недолго жить, чтобы силой вызвать вот эту вайраги в нем, отречение. So Shri Krishna made Parikshit commencing an offense of a Vaishnav, so that Parikshit will get the curse, and due to that, he get the bairag. Поэтому по воле Кришны произошла эта ситуация, где помутился рассудок Парикшит Махараджа. Он неуважительно отнесся к саду, из-за чего он получил проклятие на то, что он должен умереть через 7 дней. So one day, Parikshit, having his bow, he was going for hunting, and then he felt such the thirst that he entered to the ashram of Shami Krishna. Однажды Парикшит Махарадж отправился на охоту, вооружившись луком и стрелами. Он ездил по джунглям и вдруг испытал неописуемую жутчайшую жажду. И он подъехал к ашраму, в котором жил Шами Кариши. The Muni was sitting in transposition. Parikshit asked to him, that please give me some water. И в этот момент мудрец сидел в полном самадхи, а царь подошел и попросил у него воды. But Rishi did not answer him, and Parikshit thought that he may do a dambha or a he is not listening to me. И на Муни этот мудрец ничего не ответил. И царь тогда возмутился, задело его эго, он подумал, что он нарочно притворяется, что он в трансе и просто игнорирует меня, мою просьбу. So is his transposition is real or it is only a show? Он засомневался, этот йог действительно погрузился в самадхи или он просто притворяется? So to examine it, he placed a dead snake in the neck of Rishi. Он увидел неподалеку на земле мертвую змею и своим мечом поднял эту змею дохлую и обмотал вокруг шеи мудреца, набросил ему на шею. To examine it, Musha Samadhi Ahusya. His samadhi, his transposition is real or it is only a show? Чтобы убедиться, действительно ли этот мудрец находится в глубокой медитации или он просто притворщик. And while he left the ashram, после этого он ушел из ашрама. His sandas, the son of Rishi, that is Shringi Rishi, he saw Parikshit going out of ashram. В это время в ашрам подходил сын этого Шринги Риши, сын этого мудреца, и он увидел, как царь Парикшит уходит из ашрама, выходит из него. He saw the dead body of that snake in the neck of his father, and then he took the water of Kaushiki Nadi, Kaushiki River, and cursed to Shri Parikshit. И увидев эту мертвую змею, обмотанную вокруг шеи отца, мальчик пришел в ярость, тут же схватил воду священной реки и произнес заклятие, проклятие на царя. That kshatriya just like the gatekeepers. And now just see the tear of those gatekeepers, that they are entering into the main house, main home, main house, and they are insulting
their master also. Мальчик не негодовал, потому что кшатрии, они должны быть стражниками, как охраной для брахманов. Он подумал, этот стражник сейчас осмелился войти в дом и оскорбить своего хозяина. Что это за поведение? Это достойно наказания. So, it's a langit maryadam takshaka saptamehavi, who has violated the maryada, the limit, on the seventh day from today, takshak will bite him. И мальчик произнес проклятие, он сказал, пусть того, кто нарушил, перешел рамки дозволенного поведения, пусть через семь дней его укусит змея Такшак. So, Dakshatismukulangaram, летающая змея, he is having the enmity with my father, and he is insulting my father. So, to this Kulanda, this wicked person, in his dynasty, и пусть вот этот негодяй, который так отвратительно поступил своим отцом, пусть он будет наказан, и пусть его укусит летающий такшак, чтобы он умер через 7 дней. And immediately he started weeping. И тут же он разрыдался после этого. And seeing, listening the beeping of a sound of beeping sound of his son. Rishi opened his eyes. И вот этот рев мальчика вывел из транса отца. Somebody can ask that it is very much strange that while Parikshit was asking to give him water, he was in trance position, and as soon as the sun dipped, then he opened his eyes. How is this samadhi? Кто-то может прийти в недоумение от этой истории, подумав, почему, когда царь Парикшит просил воды, Муни не выходил из транса. А тут мальчик заплакал, его сын, и тут же он вышел из самадхи. Что-то тут вроде не так. So, the cause of this is this, that Shri Krishna want to manifest Shri Shrimad Bhakti Sahita, unless the samadhi will not open. Samadhi of transposition of Shri Shamik Rishi would not open, then how Shri Parikshit will rush to Shri Ganges, Gangaji, and he will go to in the shelter of Shri Shukdev. So in this way, Shri Krishna want to manifest Shri Srimad Bhakti Sahita. So Shri Krishna stopped Shri Krishna broken the samadhi of Rishi. Нужно понимать, что все происходящее происходит по воле Кришны. То есть все участники вот этой лилы, они инструменты в руках Кришны, который пожелал, чтобы Бхагават Самхита, Шримад Бхагаватам прозвучал и явился этому миру. То есть это по воле Кришны, Шамья Криши вышел из транса, когда мальчик расплакался. It also indicates that if any Vaishnava aparadhi is done, then the bhajan will not continue. И также тут очень важный нюанс касательно бхакти. Если совершается вайшнава апарадха, то бхаджан оскорбителя или того, кто соучастник оскорбления, прекратится тоже, будет конец бхаджане. So this was not the actual vaishnava apradha. It was by the kindness of Shri Krishna. It was imposed by Shri Krishna. Тут не было по факту. So, тут не было вайшнава апарадхи, потому что эта лила произошла исключительно по воле, по желанию Кришны. И все произошло в соответствии с его волей. Поэтому Парикшит не повинен тут в этой апарадхи. And when Rishi saw his son weeping, he asked, why are you weeping? Мудрец увидел, что... That seeing this snake on your neck. И мудрец спросил сына, ты почему так плачешь? Тот сказал, потому что мне неприятно и больно, что вот эта дохлая змея висит у тебя на шее. Rishi answered that it may come by chance in my neck, so let it, let me remove it. And he was removing it. Отец успокоился, она сказала, что ты так волнуешься, может она заползла туда случайно, и он просто сбросил эту змею с себя. But Shringi said, no, it is not by chance, it is intentionally put in your neck by Parikshit. Мальчик сказал, да не случайно она заползла тебе на шею, это нарочно ее Парикшит Махарадж повесил на тебя. Then he asked, have you welcome the
king or not? Мудрец сказал, царь приходил сюда, пока я был в трансе, ты поприветствовал его радушно? And the son answered that I have welcomed in a special way. Сын сказал, я оказал ему особенный прием, пока ты был в трансе. Immediately, Rishi became very much perturbed, and he hit his hand on the earth. И Риши так сперполошился от этих новостей, он стал бить руками по земле от ужаса от того, что произошло. Oh, it is very bad. Alas. Ужас, oh, ужас. Very bad, very bad. And immediately he made his two shishya, two disciples, rush to Parikshit. Он призвал двух учеников и сказал бегом бежать к царю Парикшиту и рассказать ему о том, что случилось. In his palace, Parikshit was thinking that what good work I have done, performed today, and what bad work I have performed today. А в этот день, а в этот момент царь Парикшит сидел у себя во дворце и подводил итог своего прожитого дня. Он думал, какие хорошие дела я сегодня совершил и какие негожие поступки я совершил. And as soon as he remembered that I have performed this bad work, this undesirable work, I have insulted a rishi, he became very much full of sorrow and was thinking that full of sorrow. И когда он вспомнил о том, как он обошелся с этим медитирующим риши, ему стало очень стыдно. And she was wishing Adev Rajam Balmatu Posham Prakopitam Dhrmukha Kunar Nalome that my whole this Rajya, my whole this property and my this body should be finished because I have insulted a saint. И он стал каяться, он сожалел о содеянном. Он говорит, из-за того, что я оскорбил святого, я должен и сам умереть, и лишиться своего царства, и своего тела, то есть всего. Я должен быть наказан за свое поведение. And immediately he left everything. And he rushed to the bank of Shri Ganga. И тут же он ушел из дворца, оставил престол, отказался от царства и ушел на берег Ганги. Every person wants to take the shelter of Shri Ganga because Shri Ganga is having Shri Yamuna, is mixed with Shri Yamuna and having the dust of Shri Radharani as well as Shri Krishna. Все жаждут получить покровительство реки Ганги, потому что воды Ямуны смешиваются с водой Ганги, а в воде Ямуны течет пыль со стоп Радхи и Кришны. And Shri Ganga is making every person pure. And by the effect of Shri Brijiraj or Shri dust of Shri Radharani, Shri Ganga is also having getting the virtue and quality to give prem to everyone. То есть Ганга и так обладает способностью очистить от грехов любого и возвысить, но так как вот этот секретный ингредиент течет в ее водах, вода Ямуны, в которой присутствует пыль со стоп Шримати Радики, то Ганга тоже обладает свойством наделить человека премой. So, Tulsi Vimshri Krishnanga Rena Vyadhakambu Netri. Ganga is Netri, is carrying Shri Yamuna. In which Yamuna? There is Shri Yamunaji. Where is the dust of Shri Krishna, Shri Radharani is also there. То есть в водах Ганги течет вода Ямуны, которая несет в себе пыль с лотосных стоп Радхи и Кришны. Shri Parikshit sit on the bank of Yamuna and he was thinking and meditating the lotus feet of Shri Krishna. Сидя на берегу Ганги, Парикшит Махарадж стал медитировать на лотосные стопы Кришны. Meanwhile, all Rishigan
immediately look at that there. Внезапно, как будто бы ниоткуда, стали появляться бесчисленные мудрецы и риши там, рядом с Парикшит Махараджем, на берегу Ганги. So this was not the time of taking bath. И хотя это время, это не было временем, предназначенным для омовения. It was just noon, or most of part of noon was also passed on. Even then, all Rishigan together there. Очень было странно, потому что это было не временем суток для предназначенным для омовения, и вдруг мудрецы стали сходиться туда со всех сторон, появились. It can be imagined that Parikshit went for jogging in morning 7 a.m. or so on 8 a.m. and then he returned after doing jogging and his hunting. He returned to his home by 8 or 8:30. Then he would have taken bath. Then he would have taken doing his all work, his eating, and seen some cold work, and then he was resting. And at that time, the disciple of Sri Shamik Rishi reached to him. So the time should be not less than 2 o'clock, 2 a.m. 2 p.m. After lunch time. То есть вот это время обычно выходят все к реке рано утром в Санди, то есть в полдень, вечером на омовение. А тут время дня было около 2 часов дня, потому что Парикшит Махарадж утром сходил на прогулку, там на пробежку, потом вернулся во дворец, омылся, позавтракал, посоветовался с министрами, там решил всякие придворные дела. Потом отдохнул, то есть к тому времени, как к нему пришли ученики Шамьяк Риши сообщить ему о том, что случилось, что он получил это проклятие, уже дело было ближе к 2 часам дня. То есть никто не ходит на Гангу в такое время дня на омовение. And as soon as he got this information that I was cursed by Rishi and I have only 7 days, he immediately would have called the emergency meeting of his cabinet, and immediately he has handed over the crown to his son, and then he rushed to Gangaji. That means it is 2 o'clock. То есть уже подразумевается, что сейчас 2 часа дня, потому что после того, как ученики Шамьяк Риши уведомили ему, что ему осталось 7 дней жить, ему надо было поговорить с министрами, собрать срочное собрание, передать престол сыну и уйти из дворца. То есть к этому времени уже это был день. So it is not a time of bathing, Ganges. То есть это совершенно неуместное время дня для омовения. Came there only to listen and only to have the satsang with Parikshit. Но почему-то все эти бесчисленные мудрецы собрались там с целью послушать и поучаствовать в общении с Парикшит Махараджем. Парикшит saluted them, bowed his head in the feet of all rishis, and he put one question. Парикшит склонил свою голову в поклоне перед этими мудрецами и задал им один вопрос. That I want to ask that whose death is near, what should a person do? Он сказал, у меня есть один важный вопрос. Когда смерть уже близко, что следует делать человеку? I am praying you that Dujob Sishta Kuhuka Takshukova Dashatvaram Gayat Vishnu Gatha, you all person now start the Hari Kirtan and the reciting of Shri Krishna Katha. Потому что у меня вот эта ситуация возникла, что у меня осталось мало времени до смерти, и я надеюсь, что вы сейчас будете петь киртан и рассказывать Харикатху о Кришне. All rishis was having the debate that what should be suggested to Parikshit.
То есть он попросил совета у мудрецов, и после этого они заспорили между собой, пытаясь придумать лучший ответ для его ситуации, что ему посоветовать. Somebody was saying that some yagya should be performed. Somebody was saying the brush should be performed. And but Parikshit was very much perturbed that I have a very few limited time, and these rishis are going on their debate, and it is also possible that in their debate my whole time is maybe waste. То есть они стали спорить между собой. Кто-то предлагал срочно провести яги, кто-то предлагал разные ритуалы. А Парикшит Махарадж переживал, волновался, он понимал, что у него 7 дней осталось, и сейчас, может, они целые 7 дней будут спорить тут. I want to listen Shri Krishna Katha so that I get the greed for the bhakti of Shri Krishna. But they are not listening, making, they are not telling the Krishna Katha. They are only discussing that jnana is better, or karma is better, or yoga is better. They are discussing on these points. They are not deciding, describing the pastimes of Krishna, by which I can increase my greed for the service of Shri Krishna. То есть он был, Парикшит Махарадж был очень удручен происходящим. Он думал, мне хочется лично слушать Харикатху, потому что мне надо сейчас развить свою лобху, усилить свою жажду, стремление служить Кришне. Они мне тут рассказывают о преимуществах гьяны, кармаканды, и все спорят и спорят, а катху мне никто не рассказывает. At the same time, Tatra Bhagavan Vyasputra, Shri Shukdev appeared there. Shukdev Bhagavan ki jai. И вдруг среди всех этих мудрецов появился Шри Шукадева Госвами. He was about 16 and his hair was on his shoulders, and his eyes was just like the lotus leaf and smiling, and he was not bearing anything. He was all Digamba, and he came there. И это что когда Госвами был неописуемо красив. Ему было около 16 лет. Его волосы достигали его плечей. Его глаза были подобны лепесткам лотоса, и он был одет всего лишь в направление света. На нем ничего не было. Он был полностью ногой. И он ослепительно улыбался всем. The crowd of children and as well as by attraction, the ladies was also following him. За ним бежала толпа детей и женщин, тоже привлеченных им. Shri Parikshit has proposed a singhasan, a higher singhasan, that who will lead me in the lotus feet of Shri Krishna, I will make him sit on this singhasan and I will take his shelter. И у Парикшит Махараджа уже была заготовлена симхасана, такое возвышение, трон, и он сказал, тот, кто поведает мне о Кришне и усилит мою лобху к нему, я усажу на эту асану и буду сидеть у его стоп и предамся ему полностью, приму его прибежище у него. And Shri Parikshit Shri Shukdevji, without any hesitation, he came and sit on that singhasan. И не колеблясь, Шукадев Госвами зашел на этот трон и уселся на него. Parikshit asked him that Aho Adhivayam Brahman Sasya Vyak Chatra Bandhava. Oh, my life became very much fulfilled with prosperity and with benedictions that you have reached to me. Парикшит Махарадж вздохнул и с облегчением подумал, слава Богу, он сказал, моя жизнь увенчалась успехом, вы наделили меня бескрайним благополучием и оптимизмом и надеждой по поводу моего будущего. No doubt it is the kindness of Shri Krishna. Shri Krishna would have thought that this Parikshit is born in the dynasty of Kuntiji. Kunti Bhua. So I should bestow my kindness
on this parikshit. Я уверен, что это все произошло так, что ты явился сюда, вы явились сюда по милости Шри Кришны, потому что я родился в династии его тети Кунти, и он всегда благоволит ей, поэтому я уверен, что Кришна это все устроил. I am putting one question. My question is, yas shrotavyam atho japyam yat kartavyam nirvip prabho smartavyam bhajaniyam va bhu yatva viparyam. If a person is getting his death, what should a person should do? What should he do? И тогда Парикшит Махарадж стал задавать вопрос еще, когда Бога с вами сказал, если человек ждет смерти, скорой смерти, что ему делать? What is listening worthy? What is chanting worthy? What is the thing that can be performed? What can be, what should be smartavya? What should be remember? And to whom a person should worship there? Please tell me. Парикшит Махарадж попросил Шукадева Госвами, поведайте мне, что делать, когда человек ожидает смерти, что ему воспевать, что ему слушать, о чем ему думать, на кого ему медитировать, что ему предпринимать вот в это время, во время ожидания смерти. Smilingly, Shri Shukdev told to him, O Parikshit, I am just coming and let me sit and let me remove my sweat and let me in ease, and you are just putting the questions and questions. So let me take rest. И Шукадева Госвами, улыбаясь, ответил Парикшиту, Парикшит, дорогой, ты дай мне минутку прийти в себя, мне надо стереть пыль с себя, пот, собраться мыслями, а ты уже прямо лавину вопросов запустил на меня с разгоном. Шри Парикшит answered, Sir, I have put these questions only to make you detained. Otherwise, you will go away. You will flee away from here because I have listened that a saint like you stay with a grassy up to the cow is milked. So the duration when the cow is milking, only due to that duration a saint lives, saint stays in the house of a grassy. Otherwise he will go. So I have just put the question, and in this way I have detained you. In this question, because without giving the answer, you will not go. This is why I am questioning you. Парикшит Махарадж оправдался, он извинился, он сказал, я бросил лавину этих вопросов исключительно по той причине, что я знаю, что вы такая великая личность, вы садху. А садху рядом с грехастой или обывателем не задерживается дольше, чем на время, которое занимает подоить корову. Поэтому я боюсь потерять вас сейчас, и я задал эти вопросы, чтобы вы понимали, какое бремя ответственности лежит на вас, чтобы вы меня не оставите в беде, ответите на все вопросы и будете напутствовать меня, пока я готовлюсь к смерти. Вот именно поэтому я так невежливо стал задавать вопросы сразу вам. तो न लक्ष्यते हवस्थानम अपि गोदोहनम वचे यू विल नॉट स्टे मोर देन दैट ड्यूरेशन ऑफ मिल्किंग ऑफ ए काउ मोर देन दैट यू विल नॉट स्टे हियर सो आई एम जस्ट डिटेनिंग यू बाय हैविंग दिस क्वेश्चंस. То есть я знаю вас святых, вы надолго не задерживаетесь рядом с мирянами, и поэтому я сразу выразил эти вопросы, чтобы связать, привязать вас веревкой этих вопросов к себе. And listening this, Parikshit Maharaj became, Shri Shukdev became very, very much happy. And he was thinking that how intensity to get the lotus feet of Shri Krishna, Parikshit has in his heart. И вот этот ответ впечатлил сильно Шукадева Госвами, порадовал его сердце. Он оценил по достоинству вот это рвение, которое испытывал Парикшит Махарадж в своем сердце, стремление оказаться лотосных стоп Шри Кришны. So, seeing the love for Shri Krishna of Parikshit, Shri
Shukdev became very, very much happy, and as soon as he went in the transposition, transposition, the skandha, the canto of the first canto was finished. И то есть и Шукадева Госвами, он разомлел прямо от этого ответа, он был так растроган вот этой сильной любовью к Кришне, которую испытывал Парикшит Махарадж, что он тут же погрузился в самадхи, в транс, и на этом завершилась первая песня Шримад Бхагавата. And then his awakening was resumed. Then he raised the question of Он погрузился в самадхи, и после того, как он вышел из транса, он озвучил свое одобрение этого ответа Парикшит Махараджа. Начинаем вторую песню Шримад Бхагаватам. You have put a very good question, Krito Lok Hitam Napaha, that is very useful to all persons. Я восхищен твоим вопросом, это очень актуальный вопрос, ответ на который будет полезен всем людям. Even a jnani, atmavit, he will praise, praise this question. Даже гьяни будут в восторге от твоего вопроса. So everyone will hail this question. What question you have put? Shrota Vyadishya Paraha. Because you are asking the what thing should be heard by a person at the time of his death. Очень достойный вопрос. Ты задаешь, ты спрашиваешь, что человек должен слушать, готовясь к смерти. This is Shri Srimad Bhagavat, and I will recite Srimad Bhagavat to you. Я это Srimad Bhagavatam, он должен слушать, и я готов поведать тебе это Srimad Bhagavatam. It is so sweet, sweet, that though I was Atmaram, I was merging into the aura of Shri Krishna, Brahma Jyoti. Even then, I was attracted and I read this, book. Я готов, Шримад Бхагаватам нечто восхитительное. Я интересовался только безличностным Брахманом и готовился к слиянию с этим Брахманом, когда мне посчастливилось услышать стихи из Шримад Бхагаватам. Parikshit said that my life, I have a very few time with me, so to whom you will make this Srimad Bhagavat listen, because my life, my time is very much few. Parikshit сказал, но у меня очень мало времени осталось, очень всего лишь несколько дней жизни, поэтому кому ты будешь рассказывать этот Шримад Бхагаватам? Then Shri Parikshit, Shri Shukdev said, don't worry. Because you have 7 days, there was a king. His name was Khatwang. Ты говорит, не паникуй, у тебя целых 7 дней. Это знаешь про царя Катвангу? For a long time he served deities in Swarg. Он долгое время служил деватам на Сварге. Then semi-gods was very much happy, and they proposed that whatever you want, we are ready to give you veneration boons. So just you ask whatever boon you want. Царь Катванга настолько угодил деватам, они были довольны его служением и помощью, что они сказали, мы готовы исполнить твое любое желание, дать любое благословение тебе. He said that give me moksha. Он попросил у них мокшу. But the semi-gods denied that we cannot give you moksha, because moksha can be given only by Vishnu or Shri Shiva. Деваты сказали, к сожалению, мы не можем исполнить это пожелание, потому что у нас нет юрисдикции на то, чтобы наделять кого-то мокшей. Это может сделать только Вишну, или в крайнем случае Шива может сделать, но мы никак.
we can give you only bhog. Но мы тебе можем дать возможность понаслаждаться хорошо. He asked that how much life I had rest with me. Он сказал, ладно, хотя бы скажите, сколько мне осталось жить. And it is answered that you have only two ghari, that means 48 minutes life you have. Девоты сказали, у тебя осталось 48 минут. 24 ghari ka ek 48 minutes you have only. 48 минут тебе осталось в жизни. He said that I don't want anything. Immediately let me reach in the earth, on the earth. Он сказал, зачем мне ваше наслаждение? Ну срочно верните меня на землю. And in coming there will be some time to reach here and the rest of the time half and one ghari he meditated in such a way that immediately the Bhiman came and the person went to the Vaikunth Dham. Некоторое время меня заняло у него вернуться на землю, и оставшиеся полторы гари он провел в настолько интенсивной медитации, что силой медитации он призвал Виман, Виман спустился и забрал его тут же на Вайкунху. So don't worry. Поэтому Сукадева Госвами... It does not mean that how much a person has done bhajan. It means that how he is doing bhajan. How he is doing bhajan. That quantity is much more quality counts, neither the duration. Quality is more important than quantity. Yes, quantity is not. Quality is required. И вот и Парикшит и Шукадева Госвами сказал, ты не переживай, у тебя целых 7 дней. Вообще это не количество времени, которое человек проводит в баджане, а качество баджана, насколько интенсивно человек молится, насколько искренне он кается, вот это определяет то, что он получит, а не как долго он это делает. There are two ways. Качество, а не количество. There are two ways to get relief from this worldly ties. One way is Hatha Yoga, and the other way is Bhakti Yoga. Он сказал, есть два пути вызволиться из самсары материального существования. Hatha Yoga? Hatha Yoga and Bhakti Yoga. Hatha Yoga и Bhakti Yoga. Previously I am saying, I am describing the way of Hatha Yoga. Я уже рассказала пути Hatha Yoga раньше. A person, first of all, yam, niyam, asana, pranayam, pratyahar, dharana, dhyan, samadhi. These eight are the parts of Hatha Yoga. One should adopt them. То есть Аштанга йога состоит из восьми составляющих. Человек должен внедрить все эти ямы, ниямы, пранаяму, асаны в свою жизнь и практиковать все восемь. By yam he will control his gyanendri. Свои knowledge senses. Познающие чувства он обуздает ямами. Гьянаиндрия. By niyam he will control his karmendri, working senses. Рабочие чувства он обуздает ниямами. Карма индрия. By asana, one will control his gross body. Асанами он присмирит плоть свою, свое тело. By pranayam, one will increase his tolerance of his tolerance against the unfavorable position. И благодаря пранаяме он усилит выносливость свою, способность терпеть неблагоприятные обстоятельства. By pratyahar, he will take back his mind and his ideas from the worldly things. Pratyahara, отсекая чувства от объектов чувств, он вызволит ум от повлечения в мирские объекты. Pratyahara means calling back. Pratyahara отзывать называется. So calling back his ideas to the worldly things. Отсечет
свое сознание от мирского. And there is dharana. И dharana. Other thing, next thing is dharana. Dharana means thinking Shri Krishna everywhere in everything. Dharana – это восприятие, верование в то, что Кришна повсюду и везде. But this perception of thinking Shri Krishna everywhere, this perception is a very difficult thing. Но это очень трудно так уверовать в то, что Кришна повсюду. Вот это dharana – это непросто. Because worldly things will disturb him. Потому что мирское будет постоянно отвлекать йога. So now dharana becomes in two ways. Dharana has two forms. Into two forms. Dharana может проявиться двумя образами, развиваться. One is sthul dharana and other is sukshma dharana. Sthul dharana и sukshma dharana. In sthul dharana, a person will think he will impose the various limbs of Shri Krishna in the worldly seen things. То есть ту дарана, такая конкретная грубая дарана, что человек будет сознательно проецировать разные части тела Кришны, накладывать их на мирское, то, что окружает его. Так визуализировать так. As if in Patal he will impose that these are the feet of Shri Krishna. То есть он будет думать, что разные объекты этого мира это раз. Паталок. Низкие планеты Паталока – это стопы Господа. In Swarg, he will impose that this is the navel of Shri Narayan. Сварга, райские планеты, он будет считать пупком Господа Нараяны. In Сатилок, he will impose that Сатилок is the forehead of Shri Narayan. Сатилок, он будет считать лбом Господа Нараяны. The rivers are the veen. The mountains are the haddi or bones of Shri Krishna. Shri Narayan. The rivers are the veins, yeah. And the mountains are the bones. Он будет в этой медитации на вселенскую форму, он будет считать реки венами на теле Господа. А горы костями Господа. And the trees are the pores of or hair of Shri Narayan. А деревья волосками в порах тела Господа. So these are not Narayan. Но это же это не Нараян, это не его кости, но это все как визуализация, но это не является настоящим. Because these things, worldly things, are made of trigun, three moons of prakriti. Потому что материальные все эти объекты состоят из грубых элементов и подвластны трем гунам. And Narayana is Satchitananda. А Нараяна Сачитананда. He is transcendental. Он полностью трансцендентен. But because these material things always disturb him, so he will impose the limbs of Shri Narayana into the seen things. Но йогу необходимо совершать эту стул дхарану, потому что все это мирское постоянно отвлекает его сознание от его медитации, поэтому ему надо проецировать вот так, ментально накладывать вселенскую форму Господа, части тела на вот эти мирские объекты, виратрупу. For example, in a class, a naughty boy is always making disturbance. То есть в любом классе есть какой-то озорник, какой-то двоечник, который постоянно там что-то вытворяет. Then the teacher adopts a trick, and he makes that naughty boy the monitor of the class. И тогда учитель прибегает к такой уловке, он назначает этого плохо ведущего себя мальчика главным старшиной в классе. And in this way, the boy who was making disturbance, he helps to check that disturbance. И теперь тот, кто создавал больше всего беспокойств, должен отвечать за порядок в классе. Он должен помогать учителю привести всех в порядок, там, и успокоить. In the same way, the worldly attraction is making disturbance in the meditation. То есть аналогичным образом мирская среда очень мешает медитации. And if a person will think these worldly things to be the limbs of Shri Krishna, then this disturbing element himself becomes a
very helping element. И тогда вот этот отвлекающий элемент, если человек начинает накладывать ментально на него части тела Господа, то он становится вспомогательным элементом для его практики, для его медитации. And by sundhana, gradually he will enter into the sukshma dharana, the subtlety, subtle meditation. Вот такая грубоватая медитация постепенно позволит ему перейти на более высокий этап, на утонченную сукшма дхарана. So, the sthul dharana is not main thing. Actually, the sukshma dharana is the main thing. Sukshma dharana means a cross form of Sri Narayan, a cross vision of Sri Narayan, he will meditate in his dharana. Sukshma dharana – это настоящая медитация. А stul dharana – это просто вспомогательный этап такой, который человеку надо пройти, что вспомогательный такой этап. А вот sukshma dharana – это когда уже он медитирует на саму форму Господа. Dharana is in its advanced position, in its right position. It becomes dhyana. То, что в зрелом этапе вот эта дхарана переходит уже в дхьяну. And in dhyana, a person is concentrating on the every part or every limb of Shri Krishna. И в дхьяне, в состоянии медитации на уровне дхьяны, человек уже может рассматривать, вглядываться, приглядываться очень внимательно на микроуровне всем частям тела Шри Кришны. As if this is like a picture, and at a glance, the whole picture is in our sight. That is called dharana. Вот дхарана, вот вы мельком взглянули на картину, это называется дхарана, допустим, как вот такая медитация, вы увидели так. But in dhyana, every part of Sri Yashoda Maya, Sri Krishna, if we are concentrating on every part of this picture, every inch of this picture, that is called dhyana. Но в дхьяне вы уже можете разглядеть там каждый этот штрих на этой картине, то есть очень внимательно присматриваться, разглядывать все. One by one. То есть постепенно вы можете присматриваться к телу Господа на уровне дхьяны. And with samadhi, then the increased position of a dhyana is samadhi, and that samadhi is which thing, which portion of the picture a person is concentrating. He is concentrating only on that, and he is not seeing the other thing. А самадхи – это такой уже финальный этап медитации, когда видение уже такое, как под микроскопом. То есть если медитирующий смотрит на какую-то часть, он видит только ее. И не другие части тела. It can То есть, как described, зум происходит на It can be described in this way, that a horse is kept in the realm of his, that horse. That is dharana. He is covered, he is detained in the realm of the horse. That is dharana. То есть, если лошадь находится в конюшне, то это подобно дхаране. Dhyana is his rope, his snare is free. His snare is not tied with the hook or with the khuta. Если развязать уже веревку, которая привязана лошади, как-то отпустить ее. Even then, horse is standing in his realm. Она продолжает стоять все равно внутри конюшни, но хотя она уже развязана. And samadhi is just like the horse is being pushed, being dragged away outside. Even then, the horse is not coming out of his realm. That is samadhi. А самадхи – это если уже вы пытаетесь тащить лошадь на улицу, выпустить ее на волю, но она продолжает забегать в конюшню. Tying a horse with his with the rope. That is dharana. То есть когда она привязана. Without rope, the horse is standing. It is dhyana. And making the horse away from that realm. Even then he is not coming. That is samadhi. То есть да,
Дхараны — это когда лошадь стоит привязанная веревкой внутри конюшни. Дьяна — это когда веревка уже развязана, но лошадь все еще в конюшне. А самадхи — это когда ее уже пытаешься выгнать на улицу, она все равно продолжает оставаться внутри конюшни. And in a samadhi, a yogi can live his life. И вот в состоянии самадхи йог уже может уйти из тела тогда. Then he will get a siddhi, and that siddhi is also of two types. И достигает совершенства, и это совершенство может проявиться двумя образами. One siddhi is saddhi mukti, and other siddhi is karma mukti. Два вида сиддхи он может получить. Саддхи и крам. Крам мукти. Саддхи мукти, крам мукти. Крам мукти и саддхи мукти. Крам мукти means gradually he will get мукти. Крам — это поэтапное получение мукти. And саддхи мукти is immediately he will get мукти. Саддхи мукти — это мгновенно он получает мукти. That means if he has get rid from his mind, antashareer and karashareer. We have three bodies in our. I will explain it. We have three bodies in ourselves. Мы состоим. У каждой души есть три оболочки, три тела. One is gross body, other is subtle body, and third is coarse body. Coarse body. То есть у каждого есть из нас грубая плоть, это внешнее тело, есть тонкое тело и также есть причинное тело. Стул шарир, сукшма шарир, каран шарир. Стул шарира, сукшма шарира и каран шарира. Стул шарир is made of five matters. Плоть. After death, this стул шарир will be finished. То есть вот эта физическая плоть состоит из пяти грубых элементов. После смерти она разлагается обратно в составляющие элементы. То есть гниет. But сукшма шарир, the second body, will accept the other body. Сукшма шарира вслед за душой переходит в следующее воплощение, получает новую плоть. And the attraction to one sthul sharir, to which sthul sharir, this gross body, is given up, left. That body will be died, and the attraction and the attachment to the other body that is accepted, that body will be born. То есть когда происходит смерть, то есть происходит разрыв между тонким телом и грубой плотью, тонкое тело покидает грубую плоть и привлекается к новой плоти и рождается, то есть появляется новое рождение у нас, воплощение. But even I am body, this illusion is not removed. Но это не. When a person is died, even then I am body. This illusion is not relieved. Но все же, даже когда в момент смерти человек не избавляется от осуждения ахам момент себя с телом, это не проходит, эта иллюзия. Смерть не излечивает его от иллюзии. Even in the position of pralaya, the dissolution, even at that position, the karan sharir is not gone. Даже когда вселенское разрушение происходит, мы продолжаем считать себя телом. So we are not having the body. Even then, a jivatma is having that I am prakriti. He has this illusion. Но даже когда у нас нет этой плоти, идет пралая, все равно мы продолжаем жить, считает себя телом, считает, что есть тело. Unless he will get free from this illusion that I am not body, I am a soul, I am not the trigun, then he will get. Просветление только произойдет, вот это полное мукти, когда душа избавится от этого отождествления себя с телом и поймет, что она душа. In this way, if a person is getting relief from gross body, subtle body, as well as that illusion body, that the current shell, that I am prakriti, I am guna. While he will get freedom from all these three bodies, then he will get salvation
and it will be called Satya Mukti. If it is got immediately, then it is called Satya Mukti. Satya Mukti – это мгновенная мукти, освобождение, и происходит только тогда, когда человек избавляется от вот этой от физической плоти, от, от тонкого тела и от причинного тела, вот этой иллюзии тонкой, которая присуща душе, верит, что она тело. И вот тогда происходит это мгновенная мукти. But sometimes the yogi is leaving his cross body only. Но это не всегда так происходит, потому что иногда йог может расстаться только с физической плотью. His subtle body is not attached to any subject. Shabda, sparsh, rupa, rasa, gandha. These five subjects, he is not attached to that. То есть йог уходит из физической плоти, но тонкое тело не переходит в другое, тонкое астральное тело не идет к следующей плоти, не прикрепляется. So that subtle body is with him, as well as the cause body is with him, though he has got free from the Pancha Mahabhuta one body. He has left his cross body. Even then, subtle body and cause body, both are with him. Then he may go, and he does not have attraction to the worldly things also. Then he may go to Swarga, Mahalok, Janlok, Taplok, Satyalok, and even to the Brahmaji, Brahmalok, Satyalok. То есть йог может уйти из физической плоти человеческой, но при этом не перевоплощаться на земле, а уже в астральном теле вместе с этим причинным телом уйти вверх, пойти на сваргу, потом выше, выше, таплоку, магалоку, там обойти все планеты, даже на сатилоку к Брахме может отправиться в таком теле. And when in Satyalok, seeing all the happiness and relishing all the happiness, but not attraction with that. He will get all the happiness, but no attraction, no attachment with them. And he then leaves, he gives up his subtle body, as well as, that means man, as well as his illusion. I am the Prakriti. So, I am Prakriti, I am man. While he will give these two ideas, that means he will get rid of Sukshmi Sharir and Karan Sharir. Then he will get Moksha. This is Kram Mukti. Вот это поэтапное освобождение, когда йог сначала, он уже не испытывает привязанности ни к чему мирскому, он лишается физической плоти, потом он может путешествовать по более высоким планам существования, перевидать там все, что он хочет, не испытывая привязанности ни к чему, и потом он может уже превзойти вот это отождествление себя, его души все еще с этими телами, астральным и более тонким этим карам, шарира, и уже тогда он получает освобождение. And it will be called Krama Mukti. Это Krama Mukti, постепенная мукти. So in this way, in this way, by Ashtanga Yoga, a yogi will either get Satya Mukti. In Satya Mukti, immediately, while at the time of death, he will leave his current Sharir as well as his Sukshma Sharir. But if he is only leaving the cross body, not the current and cross body and subtle body, then he has to go gradually to the upper legs and reaching on the Brahmalok, Satyalok of Brahmaji. There he will leave his body and then he will be merged into the Brahmajyoti. Вот это практика, путь Аштанга йоги, то есть йог, достигнув совершенства, может или мгновенно расстаться с грубым, тонким и карам телами и получить мукти. Или он сначала избавится от физической плоти, и потом постепенно-постепенно будет возвышаться до сатья-локи, и там уже будет готов расстаться со своим астральным телом и своим причинным телом. И это крам мукти. This is the way how a person will get salvation through Hatha Yoga. Это путь получения освобождения посредством практики Аштанга-йоги, Хатха-йоги. The other way is Bhakti Yoga. А второй путь – это Bhakti Yoga. In Bhakti Yoga, he is not leaving his body. He is not
having any unattachment with his body, but he is making his body, this body, a transcendental body. The process of making this material body a transcendental body, that is the way of, that way is Bhagavad Bhakti. И тут иная тактика. Человек не пытается избавиться от своих тел, от своего физического тела, а наоборот, он работает над тем, чтобы одухотворить вот эту физическую плоть, сделать ее духовным. И вот это путь бхакти-йоги. As soon as a person will get initiation from Gurudev, and Gurudev will give him Krishna Naam, then Naam is transcendental. Due to the touch of that transcendental Harinam, our this body will turn into the transcendental body. То есть вот это путь освящения себя, то есть одухотворения. Как только Садгуру дает Харинаму, так как святое имя трансцендентно, то оно касается наших ушей, и наша плоть начинает одухотворяться. И вот этот процесс запущен, одухотворение нашего тела. As a sparshmani or touch jewel is touched with the iron turns into the gold. In the same way, as Sri Krishna Naam, by initiation, we got, and Krishna Naam entered in our heart, in our, this body, this gross body. The transcendental body is incarnated. И подобно тому, как с помощью философского камня можно превратить железо в золото, коснувшись железа, таким же образом, когда нам Прабху, трансцендентное святое имя, касается наших ушей, мы получаем его из лотосных уст Гурудева, то начинает одухотворяться наше тело. Внутри вот этой физической плоти начинает проявляться духовное тело. As a idol of a deity is made of stone, and as soon as we install the deity, that stone becomes a deity. In the same way, our this body becomes a chinmayashari. Аналогично, подобно тому, как божества, они часто изваяны из мрамора, это мрамор, это камень. Но как только проходит пран-пратишта, установление божеств, то они становятся Радой и Кришной. Таким же образом наша материальная плоть начинает одухотворяться, когда к телу касается трансцендентная вибрация святого имени. And by that chinmayashari, we can do Shri Bhagavad Bhakti. И вот этим уже одухотворенным телом мы можем активно совершать бхакти. And whatever is done, whatever is done by this body, apparently it is seen that we are doing bhajan with this material body, but it is not material body. The transcendental body is there, and we are doing bhajan. That bhajan will be reached to Shri Krishna. То есть тут только кажется, что истинный вайшнав совершает баджан физическим телом. Это не физическое тело. Как только кто-то получил уже трансцендентную шабда-брама вибрацию святого имени, внутри этой физической плоти уже появляется духовное тело. И вот это духовное тело и совершает баджан. И этот процесс баджаны приведет нас к Кришне. As a musician, before playing his music, before giving his consent, concert, for a long time, he just treats the nose, his instrument, his veena. He tight it, or sometimes he loses it, and for a long time, he is just preparing his instrument. And while the instrument is matching with the melody of his heart, then he starts singing. Подобно тому, как перед концертом опытный музыкант очень долго настраивает свой инструмент, например, ситару или вину, он там то потуже затягивает струны, то отпускает их, но на самом деле он внутри настраивается на мелодию своего сердца, и когда он уже на одной волне, инструмент на одной волне с мелодией, которая звучит в его сердце, тогда он начинает играть.
So unless the meaning, the music or the melody of heart as well as the instrument is matched, then whatever is played in the instrument, that will come into heart and that will reach in the cosmos. And if the melody of heart is other and the melody of the instrument is other, neither a person will get the player will get satisfied, and neither that will affect to the listener. То есть музыкант настраивает инструмент на мелодию своего сердца, и пока то не произойдет, ни он не будет удовлетворен, ни сердца аудитории не будут тронуты. То есть очень важно, чтобы инструмент звучал так же, как и звучит его сердце, и тогда все будут растроганы его музыкой, и сам он будет доволен своим выступлением. In the same way, by initiation, by adopting the bhakti, a person can do the transcendental service of Sri Krishna. The service is also transcendental, Krishna is also transcendental, and the instrument, his body, that becomes also transcendental. By transcendental, the transcendental thing can be done, can be adopted. So in this way, he can do Bhagavad Bhakti, and then by Bhakti, a person can also get the salvation. То есть Кришна трансцендентен, процесс служения ему трансцендентен, и наше материальное тело становится одухотворенным благодаря соприкосновениям с трансцендентным святым именем, которое мы можем получить от Садгуру. И тогда наше тело перенастраивается как инструмент, и мы можем начать служить Шри Кришне. In this way, Shri Sakam, Shukdevji is saying that by Bhakti Marga, by Navadha Bhakti, Shravan Kirtan Smar, a person can get Shri Bhagavad Bhakti and the result, his goal. Еще когда Вакасвами объяснил Парикшит Махараджа, что посредством Навада Бхакти, практики вот этих девяти главных анг Бхакти, человек может обрести свою цель. And for that, the main thing is to listening the various pastimes of Shri Krishna, and that is Shri Shrimad Bhagavatam. А ключевой ингредиент Бхакти – это слушание Шримад Бхагаватам, слушание трансцендентных лил Шри Кришны. Это самый активный ингредиент. The Shrimad Bhagavatam was found by to Shri Brahmaji by the kindness of Shri Narayan, Chatushloki Shri Narayan. И Господь Нараяна поведал Чатушлоки Бхагаватам Господу Брахме. There Shri Krishna is the main goal. Guru Shrimad Krishna главная цель. Главная суть Шримад Бхагаватам. Sorry, it took. But Gaura Hari Govind Jai Jai Gopal Radha Raman Hari Govind Jai Jai Radha.